Какой у нас месяц? Месяц разумения. Я хочу проповедовать сегодня о разумении Бога. Или, скажем так, ключ к разумению Бога. Ключ к разумению Бога. Откройте, пожалуйста, со мной Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 13 глава. Евангелие от Иоанна, 13 глава, 21 стих. 14, 21 стих. Завтра ночной молитвы. У нас такие ночные молитвы сейчас идут, слава Богу. Молитвы, чудеса и знамения. Так что, если вы не ходите на ночные молитвы, между прочим, у нас здесь каждый день ночная молитва в церкви сейчас. Каждый Божий день ночная молитва. И завтра это общая церковная ночная молитва. У нас где-то человек 1000 ходит. Так что, если вы не ходите, вы уже опоздали давно. Догоните нас. Догоните нас. Евангелие от Иоанна, 14 глава, 21 стих. Ключ к разумению Бога. Видите, к сожалению, многие люди сегодня, христиане так называемые, мы только говорим о Боге, но мы его не знаем. Мы слушаем красивые проповеди. Даже некоторые из нас проповедники проповедуем о Боге, но его не знаем. Это самая большая трагедия нашей эпохи и нашего поколения. Мало людей, даже проповедников, кто знает Бога как друг. Я хочу вам сказать, друзья, не стоит искать Бога, как только, чтобы его познать. Я не хочу ничего. Пускай все уберут от меня. Но я достаточно уже хожу с ним. И я так хочу познать его, что ничего мне не интересно в этой жизни Божьей. Кто-то говорит, тяжело быть пастором большой церкви. Если честно, перед Богом, Бог мой свидетель, я не чувствую, что я пастор. Это как хобби. Это как хобби. Это то же самое, что ходить. У меня больше трудностей, когда хожу кушать в ресторане, чем быть пастором. У меня нету никакой тяжести быть пастором. Это как игра, хобби, как стиль, как удовлетворение какое-то. На самом деле. Единственное, что я ощущаю, что для меня действительно занятие, которое требует мое внимание, это два. Это работа с Богом, чтобы ходить с Ним. Это моя основная работа. Я не пастор из церкви. Я познаю Бога. Я хожу с Ним. И второе, моя задача — заботиться о семье. Остальное, пастором церкви, я это делаю автоматически получается. Без трудностей ничего. Поэтому я и провожу эти конференции. Как быть пастором без слез? Когда вы будете знать Бога лично, как друга, вам станет жить очень легко. Жизнь станет очень легкой. Друзья, Бог реальный. Можно его знать, как вы меня видите сейчас. Можно слышать его голос и ходить с ним. Можно жить и просыпаться с ним. Я просыпаюсь сейчас, и я слышу, что я говорю что-то. Либо я молюсь, просыпаюсь и слышу, что я молюсь. Либо на языках. Либо пою. Либо я пророчествую. Теперь у меня тетрадь возле моей кровати. Чтобы, когда я забивал, я пишу. Можно ходить с Богом даже когда ты спишь. Это так мучительно больно, когда ты ходишь около и вокруг Бога, и когда ты не можешь дотронуться до Него. Это так мучительно больно, когда ты трудишься для Бога, и ты не можешь сказать, что ты можешь однажды просто положить голову ему на грудь и отдохнуть у ног его. Это так больно, это так утомительно,
Но я вам хочу сказать, что это реальное переживание. Иисус говорил, я ничего не делал и не делаю, как только то, что я вижу у Отца своего Творящего. Он говорит, что сын ничего не может делать, если не увидит Отца Творящего. Это в Евангелии от Иоанна 5:19. Алло, ключ к тому, чтобы мы творили и успевали в этой жизни, это видеть Его. Если мы увидим Его Творящего, тогда мы все можем делать. Но сын ничего, даже если вы сыновья, вы ничего не сможете делать, пока вы не увидите Отца Творящего. Друзья, это должно быть главный принцип и главное стремление вашей жизни. Друзья, вы знаете, я верю, что время придет, когда мы с вами будем ходить здесь по земле, и у нас будут чувства Иисуса, ощущения, мы будем как параллель с Ним. Бог сейчас приходит с новым помазанием, потому что Колоссянам, 1 глава, там написано 18-19 стихи, там, я не точные стихи, но 1 глава, там написано, ибо Он пришел, чтобы примирить земное и небесное. Друзья, это есть поколение, куда мы входим. Бог примиряет и соединяет небесный, Бог и земной человек и делает сочетание нас в одно целое. Когда мы будем один на один с Богом, мы будем мыслить как Он. Мы не будем знать, что такое дела плоти. Мы не будем знать, что такое раздражение, гнев, обида, драка и так далее. Мы будем ходить, как Он сам ходил. Наши чувства будут как у Него. Наши ощущения будут как у Него. Мы будем любить автоматически. Мы будем прикасаться к Богу и к людям. И жизнь людей будут меняться. Люди увидят нас, и они увидят Его красоту. Это моя мечта, чтобы люди могли сказать в конце моей жизни, что мы перестали видеть Sunday, мы начали видеть Иисуса в нем. Это должна быть ваша мечта. Бог пришел, чтобы жить в человеке, который есть Иисус. Слово стало плоть. Вот почему мы читаем Библию. Мы читаем Слово. Когда Слово становится плоть, наша плотская природа превращается в божественную природу. Видите, что происходит? Это Божья цель, чтобы не только Иисус, не только в Иисусе Бог жил, чтобы не только Иисус явил Бога, но Его цель, чтобы и Бог жил в нас, чтобы мы были отражением Иисуса. Позвольте мне сказать, друзья, мы жалкие проповедники, если мы рассказываем о Боге, и мы Его не отражаем. Нет, Бог не хочет, чтобы мы стали проповедники, только рассказывающие. Бог хочет, чтобы мы отражали Его. Бог хочет, чтобы люди Его увидели в нас. Бог хочет, чтобы мы были прозрачны настолько, чтобы Бог был виден внутри. В наших действиях, в наших словах. Чтобы люди видели, этот человек не просто рассказывает, он Его знает. Бог с ним ходит. Бог в нем живет. Это не откровение, что Бог в нас живет. Написано в Евангелии от Иоанна, 14 глава, 21 стих, который мы будем сейчас читать, что Бог приходит, чтобы жить и сделать свое обитание в нас. Бог уже пришел в нас. Он внутри нас. Он с нами. Но наша проблема, мы ходим с Ним, но мы Его не замечаем. Мы спим с Ним, но мы даже не обращаем внимания. Мы слишком увлечены плотью, живя по-видимому, что мы стали слепыми духовно. Но время приходит, друзья, когда Бог призывает нас быть слепыми физически, но быть видимыми, быть прозренными духовно, чтобы наши духовные глаза открылись, чтобы мы духовно опять начали видеть, чтобы мы могли видеть, что Иисус здесь со мной, чтобы вы могли видеть, что Он с вами, чтобы вы могли советоваться с Ним, чтобы вы могли слышать голос Его уста, чтобы вы могли явить и демонстрировать Его, чтобы вам не пришлось убеждать людей, что Бог с вами, или что вы верующие, чтобы люди увидели Его. Вот наша цель, вот наша цель, вот наша цель, вот наша цель, друзья. Написано, Богу не нужен жертвоприношение. Где там, Евреям 4 глава или какой. Но плоть ему надо. Где там написано, вы не помните? Плоть ему надо. Он нуждается в плоти. Он есть дух, но мы есть Его плоть. Он хочет, чтобы наша плоть
отражала его действия, отражала его чувства. Не наши чувства. Вот почему Павел мог сказать, уже не я живу, но Христос живет во мне и через меня. Христос живет, может быть, ты еще живешь. Вот наша беда. Мы живем, мы не хотим умереть. Давайте умрем для себя. Давайте начнем жить жизнью Христа. Давайте начнем демонстрировать Бога. Тогда мы поможем нашему миру. Тогда мы спасем нашу нацию. Тогда мы придем в автобусе, и люди увидят, что кто-то вошел сюда. Кто-то вошел сюда. Когда мы придем в поезд, люди увидят, что кто-то вошел сюда. Hello! Разумение Бога – это должно стать наш поиск. Вот почему Иисус, Он говорит, что я учусь у Отца моего. Только то, что я вижу у Него, я делаю. Мы должны идти на поиск познания Бога. Как мы Его можем познать? Бог написано, никто Бога никогда не видел. Но Сын Божий Иисус, Евангелие от Иоанна, 1 глава, 18 стих, Он явил Его. Бог Иисус явил Бога Отца. Если Иисус явил Бога Отца, то это значит, что Иисус сам не жил. Все Его слова были без слова самого Бога. Все Его действия, это точно как Бог бы реагировал. Когда Он видел этого человека бесноватого, или, не бесноватого, который упал от эпилепсии, Он говорил, Он подошел. Он говорит, почему вы не могли ему помочь? Вы маловерные. Сколько вы со мной вы не могли этому человеку помочь? Почему? Потому что Бог, это реакция Бога. Когда Он видит нас, что мы беспомощны перед проблемами, и мы говорим, что мы верующие. Когда Он видит нас, что мы разводим руку перед проблемами, Бог схватывает за голову. Ну, сколько вы называете себя христианами? Сколько вы со мною, и вы не можете помочь человеку? Реакция Иисуса во всей Библии, это не Его реакция, это то, как Бог Отец бы реагировал. Он явил Бога Отца, и поэтому Он подошел к этому человеку. Он выгнал этого нечистого духа с него и говорит, что иди домой. Вера твоя сделала тебя свободно. И сказал, что это то, что вы призваны делать. Иисус, Бог, пришел, чтобы жить во плоти, и бы явлено человеку друг другу, чтобы люди неверующие могли воспринять плоть. Потому что когда Бог во плоти, тогда мы можем видеть Его в нашем образе, и мы можем Его легче воспринять. Если Бог будет являться через вас, мир очень быстро начинает воспринимать Его. Вот почему Бог пришел. Поэтому мы изучаем поступки Иисуса, и это показывает нам Бога. Мы изучаем Ветхий Завет, как Бог поступал, как Он исправлял людей, как мужи Божьи поступали. И в этих поступках мы видим Бога. Мы видим Его Слово в Ветхом Завете, в Новом Завете, и мы видим Бога, Его действия. И мы этим самым учимся, какими Он хочет, чтобы мы были. Какими, когда я читал Библию, я не просто читал Библию, я читал Библию и задал себе два вопроса. Что Бог мне хочет открыть о себе? Первый вопрос. И во-вторых, кем Бог хочет, чтобы я стал в Нем через это местописание? Что Он хочет мне открыть о себе и что Он хочет мне открыть обо мне? Все то, что Бог открывает в Библии о себе, Он хочет, чтобы вы стали такими же, ими. Допустим, когда я вижу, что Иисус реагировал на боли людей, я понял. Значит, Бог, который живет во мне, неравнодушен к болям людей. Значит, не только Иисус реагировал, Он меня учит, потому что Он первенец из братьев. Он первенец, который жил с Богом. Он меня учит, и всех христиан, как нам жить, и как нам реагировать на боль. И когда мы видим боли, мы говорим, как Иисус реагировал, так я должен реагировать. Не наши мысли, не наши реакции, но мы отражаем Бога. Откуда мне знать, как поступать? Вот как Иисус поступил, так это подсказка мне, что таким Бог хочет, чтобы я был. Каким вы должны быть в жизни? Вы не знаете, но вы читаете Библию, и понимание и разумение Иисуса дает вам понять, каким Бог хочет, чтобы вы были. Или каким Бог хочет быть через вас в земле. Каким Бог хочет, чтобы я был. Когда я вижу Иисуса, я знаю себя. Я вижу себя. Не только историю 2000 лет тому назад. Я подражаю, я становлюсь таким. Я позволяю Его Слово рассосаться во мне. Вот почему я не могу больше беспокоиться.
Wapashimu yani mangu boshe bayasa. Wapashimu yani mangu boshe pada duhom. Wapashimu yani mangu boshe rasi shirovasa. Wapashimu yani mangu boshe gneve vasa ile abejasa. Niet ya hashub bitkakon. Ivo shuswa budu mai shuswa. Na pesana de la ploti izvesne. Eta moi stare shelovek. Na pesana zvek nite veki shelovek. I ablekitis visusa. Ablekitis novo va shelovek asos dano bobogu. On, so, ya, u Jesus dan pobogu, ya dojim pita koik akon, yivo atrajene na zemle. Shobi yivo slava magna yavisa sheresmeya. Vot, naše paznanje Isusa. Kluž, какой же это ключ познания Бога? Я говорил вам несколько словах сейчас о познании Бога. И какое должно быть ваше самое большое стремление в жизни? Познать Его. Вот почему Павел сказал, Филиппийцам, 3 глава, 8 по 10 стихи. Ибо я посчитал все за ссор. Я посчитал все тщетою, чтобы познать Его. Чтобы познать Его. Стоит того, друзья, чтобы посчитать все за ссор, чтобы пожертвовать что угодно, пожертвовать время, пожертвовать энергии, пожертвовать какие-то привилегии, но чтобы познать Его. Когда вы знаете Бога, вы самая сильная динамо в мире, вы самая сильная энергия. Вы неудержимы никем. Вы ходите по земле, но вы не земное. Вы говорите с людьми, но вы говорите небесное. Вы общаетесь с людьми, и люди видят Бога. Когда вы будете знать Его, друзья, это вменяет все, чтобы познать Его и силу Его воскресения. Друзья, пускай это будет твоя мечта. Пускай это будет твое стремление. Пускай это будет твоя мечта. Пускай это будет твое стремление. Чтобы познать Его. Чтобы познать Его. Чтобы познать Его. И силу Его воскресения. И сообразиться со страданием Его. И уподобиться смертью Его. Поэтому страдание нам уже не страшно. Смерть нам не страшна. Он потерпел это. Мы хотим быть как Он. Аллилуйя. Мы не проповедуем, что не должно быть страдания. Пускай идет. Мы рады. Мы счастливы, что мы можем потерпеть Его страдания. Аминь. Написано, что Он сам научился послушанию через страдания. Поэтому мы учимся всякими путями. Аминь. Но цель должна быть одно. Чтобы познать Его. Читайте Библию с этой мыслью. Читайте Евангелие с этой жаждой. Читайте Библию с этой, пускай фанатической какой-то одержимостью. Познать Бога. Познать Его. Когда вы станете, друзья, Моисеями своего поколения, вы станете, друзья, Иисуса Навина своего поколения, тогда, друзья, опять наше поколение вынужден будет кричать. О, кто эти люди идущие? Они все светные возмутители. Люди, которые переворачивают мир вверх ногами. Вот кого Бог собирается привести создать нас. Чтобы мы были таковыми людьми, которые переворачивают мир вверх ногами. Я хочу ободрить вас. Постараться ходить на все крусейды Осборна. Вы увидите Иисуса в действии. На евангелизационных крусейдах, чтобы делать чудеса и знамения. Мы специально арендуем автобусы, которые привезут безнадежные больных из больницы. Специально, потому что он говорит, что у вас здесь мало больных. Пускай они привезут именно безнадежных больных, чтобы Иисус мог явить свою себя. Друзья, примите решение познать Отец. Давайте посмотрим Евангелие от Иоанна, 14 глава, 21 стих. Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня. А кто любит меня, тот возлюбим будет Отцом моим. Ключ к разумению Бога. Какой же этот ключ? И я возлюблю Его, и явлюсь Ему сам. Братья и сестры, ключ к разумению Бога – это любовь к Богу. И здесь он говорит в этом стихе, 21 стихе, кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня. Не то, что он соблюдает, доказывает, не то, что не соблюдает, приоритет тут, прерогатив здесь. Это кто любит меня, тот соблюдает.
Так что соблюдать заповедь – это результат любви к Богу. Допустим, когда я был молодым верующим, я так себя заставлял, чтобы не смотреть на голые женщины, которые мимо ходят в церкви, на улице. Я так себя заставлял, чтобы не говорить какое-то плохое слово, чтобы не разозлиться. Я так себя составил, чтобы не ругаться с кем-то. Я так себя заставил, чтобы кого-то любить. Вот, когда мы еще себе составляем, ничего, за один день это не придет. Может быть, это процесс. Но это не идеальные мысли Бога. Христианство это не законничество. Делать то, не делать то, не делать то. Нет. Христианство это история любви. Это о том, насколько мы влюблены в Него. И потому что мы любим Его, у нас нет, теперь у меня нет проблем о том, чтобы грешить или что-то не удержаться, контролировать. Нет. Не до этого. Я живу жизнь с Ним. Я влюбленный. Когда вы любите Его, вы будете соблюдать Его заповеди автоматически. Заповеди Его будут написаны в вашем сердце, потому что вы любите Его. Когда вы любите Его, написано, если вы любите меня, вы будете соблюдать мои заповеди. То есть, то, что вы любите Его, доказательство, что вы любите Его, это то, что вы соблюдаете Его заповеди. Кто хочет любить Бога? Но иногда мы составляем себе соблюдать заповеди, чтобы доказать, что мы любим Его. Нет, надо сначала возлюбить Его. Тогда не будет тяжело вам соблюдать Его заповеди. Полюби Иисуса. Кто-нибудь из вас когда-нибудь влюблен был? Вы когда-нибудь были влюблены? Влюбляйтесь в Иисуса таким образом. Тогда у вас автоматически вы будете соблюдать заповеди Его. Но поймите, самое главное в этом местописании, он говорит, если кто любит меня, он говорит, того любит Отец мой. И я люблю Его. Слушайте, любовь, настоящая любовь, она reciprocal. Это английское слово. Reciprocal. А? Она дает, она возбуждает. То есть то, что вы делаете одного, возвращается вам. То есть вы это делаете кому-то, и тот человек отдает вам то же самое. Вот то же самое Иисус говорит. Если кто любит меня, соблюдая мои заповеди. И смотрите дальше, 21 стих. А кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим. Вы любите Его? Алло. Ключ к разумению Бога. Если вы докажете Ему, что вы любите Его. Если вы сможете Его полюбить от сердца, без колебания, Бог-то видит ваше сердце. Он говорит, если кто полюбит меня, тот будет возлюблен. Полюбит мой Отец. Тот будет возлюблен у Отца моего. Тот будет возлюблен. Вы хотите, чтобы Бог имел особую любовь к вам? Очень часто мы говорим, Бог не лицеприятен. Бог одинаковый ко всем. Это в общем плане. Но каждый человек, Бог-то ко всем одинаковый, но каждый человек располагает себе к Богу. И насколько вы себе располагаете к Богу, дает Ему тоже располагаться к вам, соответственно. Поэтому не одинаковый уже. Бог не лицеприятен, но мы не одинаковы перед Богом. И насколько вы сможете любить Бога, запишите это себе. Ваша любовь к Богу определяет масштаб Его внимания к вам. Ваша любовь к Богу определяет, сколько времени Он будет тратить с вами. Ваше внимание, любовь к Богу определяет, где вы станете в Его приоритете. Кто хочет стать высоко в приоритете Бога. Кому хочется быть на высших списках Божьих приоритетов. Мне так хочется быть Его любимцем. А чтобы быть любимцем у Бога, надо полюбить Его сумасшедше. Надо любить Его фанатично, если вы хотите. Нам не нравятся эти слова, да, я знаю. Но я богоискатель. Я одержимый человек Богом. Я Богом одержимый. Я говорю, я Богом одержимый.
я стараюсь навитоги само у вас. Полюбите Бога. Полюбите Его. Настолько вы любите Его, настолько внимания Он вам будет давать. Настолько вы любите Его, настолько вы будете возлюблены им. Ваша любовь и ваше расположение к ним, оно высвобождает невидимую силу Божьей внимания и любви к вам. Он говорит, если кто любит меня, конечно, соблюдает заповеди. Это автоматически. А кто любит меня, тот возлюблен будет. Это ключ к познанию Бога. Это ключ к познанию Бога. Бог вас не может любить, чтобы Он вам не открывался. Вы видите, почему больше всего писал псалмо Давид? Потому что он был человек по сердцу Бога. Он любил Бога. И Бог явил себе неординарными способами, невидимыми откровениями. Он приходил к Давиду и явил себе. Почему? Потому что Давид искал его с рано утра, зари утра. Давид искал его ночью. Он говорит, что я семижды, 5 раз буду молиться себе каждый день. Он молился к ему каждый день. Он искал Бога. Алло! Станьте богоискателями, и вы найдете драгоценность в этой жизни. Вы найдете что-то, не что-то выше золота. Если вы станете правителями, богоискателем, как бизнесмен, вы будете просто ходить. Ваш бизнес, успех будет приходить к вам как по масле. Если вы как пастор, вы будете, как я говорю, у вас дело будет идти в церкви как автоматически. Поэтому я говорю, что быть пастором без слез. Я даже не знаю, как что-то трудность бывает. Какие бы у вас ни была работа, какое бы у вас ни было призвание, если вы будете любить Бога, и Он будет на первом месте в вашей жизни, все, вы достигаете успех в вашем деле автоматически. Потому что Он научит вас, как делать прибыли. Потому что написано в Исаия, это я, научающий твои руки, научающий тебя делать прибыль. Я не знаю, как по-русски это будет. Зарабатывать. Он будет научить тебя зарабатывать. Он будет учить тебя принести прибыль. Он будет научить тебя преуспевать. Он будет научить тебя стать головою, а не хвостом. Алло, все возможно, но в Боге. Чтобы получить откровение от Него, надо быть близкий к Ним. И кто любит меня, соблюдая заповедь мои, и кто любит меня, тот будет возлюблен Богом. Бог будет любить вас. То же, чтобы Бог его любил. То же стать любимцем Бога. Скажите я. Yes. Последняя фраза этого стиха говорит, и я возлюблю его. Не только Отец возлюбит его. Он говорит, и я возлюблю его. Но самое интересное то, что меня поразило. И явлюсь ему себя. Ключ разумению Бога. Явлюсь ему, себя. Сам. Я явлюсь ему сам. Представляете себе это? Вы не поняли. Кто из вас бы хотел... Видите, что-то со мной случилось в 96-м году. Я был проповедником Евангелия. Но я Иисуса никогда не ощущал так близко. Но я в Библии какие-то принципы знал, какие-то слова Божьи. Но с 96-го года я увидел его. Он стал передо мной. Не видение, не физически. И он мне говорит, я всегда с тобой. Посмотри на пол. Я сейчас пишу книгу. В следующем месяце выйдет. Иисуса, которого ты не познал. Так называется. Я был проповедником, я уже был пастором этой церкви, но я его не знал. Я никогда не знал, что можно ходить с Иисусом вот так. Он говорит, посмотри на пол. Я смотрю. Он говорит, что ты видишь? Я говорю, тень. Он говорит, точно как твоя тень с тобой. Точно я так. Точно вот так я с тобой все время. Ты не общаешься со мной. Вы знаете, я почувствовал, что он здесь, я его обнял. Положил ему голову на грудь. С того дня я его вижу каждый день. Я его вижу сейчас со мной на сцене. Где бы я не был, я уже не один. Когда я попал в аварию, я спал. Машина летала в воздухе. Когда я слышал крики, я открыл глаза. И я сказал, Господь, Иисус, одно только слово. Когда я призывал его первый раз,
Машина продолжала крутиться. И я сказал: Иисус, я еще не успел выговорить второй Иисус, он появился передо мной. Я знал, все будет хорошо. Слушайте, он ходит тоже с вами. Он ходит, кто любит меня, я явлю себя, или я явлюсь ему сам. Я явлюсь ему. Кто любит меня, я явлюсь, он явился мне. Мои проповеди изменились. Все то, что я знал, я перестал проповедовать старые проповеди. Теперь я знаю его. Когда я читаю Библию, он со мной там. Он говорит мне. Я хожу с ним. Я люблю его как сумасшедший. Я хожу с ним. Это реально. И я пытаюсь каждый раз проповедовать время от времени. И здесь я говорю: давайте закроем наши глаза. Давайте представим себе Иисуса. Он все равно здесь. Вы видите его или не видите, это ваша проблема. Но он все равно возле вас. Он все равно там. Можно прикоснуться. Можно ощутить его теплоту. Это реально христианство. И Бог мне показал место Писания. Что помни, эти ученики два, они шли на пути на Умас, или куда они шли? На Умас, да. Емаус, да, Емаус. И они не знали, что Иисус ходил с ними. Бог мне говорит, точно таким же образом. Множество христиане. Они христиане. Они проповедуют обо мне, получают исцеление от меня, получают чудеса от меня, радуются после меня, рассказывают обо мне, но меня не знают. А потом он показал мне Евангелие от Иоанна, 21 глава. Он говорит: посмотри еще другую ситуацию. Они ловят рыбу, ничего не получилось. Иисус говорит им: возьмите, сюда ложите. Они получили такую рыбу, столько рыбы. Они получили чудо от Бога и не знали, что это он. Пошли к ним, они говорят: давайте будем кушать с ним. Они кушают с ним и не знают, что это он там. А потом он говорит: а это те? Он говорит: то же самое происходит сегодня. Друзья, Бог хочет, чтобы это пришло к концу. Новая генерация приходит. Когда люди будут влюблены всей душою, всем сердцем, всей внутренностью в Иисуса. Он говорит, это его первая заповедь. Возлюбите Господа Бога вашего. Если мы полюбим его, Отец будет любить нас. Так как мы даже не могли мыслить. Люди все наши будут смотреть на нас и удивляться. Почему у него так получается? Люди, вы будете шоком для общества. Потому что вы возлюбили его. Алло, поверьте мне, это самое драгоценное занятие, которое вы можете заниматься. И для того, чтобы мы это делали, нужно возлюбить его. Через его заповеди, через его слово. Если кто любит его, заблюдает его слово. Через познание слова его. Как мы можем его познать? Мы губляемся в него, мы изучаем его характер. С того времени, когда я читаю Евангелие теперь, я не просто читаю историю, я вижу картину Иисуса. Он передо мной. Я вижу, что он делает все то, что он делает. Это класс. Он говорит: возлюби Господа Бога твоего всем сердцем своим, всей душою своей, даже всей крепостью. Вот почему я такой эмоциональный. Это написано в Евангелии от Матфея. Так? Евангелие от Матфея. Какая там глава? Сейчас должен найти. Это везде написано. 22:37. Вот так. Не написано. Но не надо открыть. Запишите себе. У меня нет времени сегодня. Но 22:37. Это говорит, что возлюбите его. Это наш приоритет. И, друзья, я вам скажу. Если вы любите Бога на самом деле, как ни крути, ты будешь любить людей. Если вы любите Бога, будешь любить людей. Потому что первое послание Иоанна, 2 глава, говорит, и 4 глава, говорит, что если мы любим Его, эта любовь отражается. 4 глава, 10-11 стихи, по 12 стихи написано, если мы любим Его, что эта любовь отражается через нашу любовь к другим людям. Если ты любишь Бога, ты будешь любить Его творение.
Ni za to što oni delaju, a потому что они созданы Богом. Если ты любишь Бога, ты будешь жертвовать ради людей. Если ты любишь Бога, это будет, тебе надо куда-то вылезть это, выплакнуть это. Тебе нужно будет это выдать это куда-то. Тебе нужно это выдать людям тоже. Если ты любишь Бога, ты будешь любить людей. Написано, тот, кто говорит, что он любит Бога, и своего брата не любит, он никогда не знает Бога. Он наоборот человека убийца. Это Библия говорит. Вы не должны быть человека убийца. Любите людей. Если вы не способны это делать, нет проблем. Иисус живет в вас. Попросите Его, чтобы Он любил через ваше тело. Что это не я. Я отстраняюсь свое чувство. Отстраняю свое отношение и свои мысли. Я хочу, чтобы Иисус ты полюбил через меня этого человека. И получается. Я сейчас люблю всех одинаково. Даже если я найду Авраама, как это журналист из Киевской ведомости, я люблю его, как я люблю своих членов. На самом деле, это реально. Когда мы любим Бога, даже без труда, я даже себя не заставляю любить никого. Автоматически это получается. Я люблю все одинаково. Люди спрашивают, но это невозможно. Как ты можешь любить все одинаково? Я говорю, кроме жены, детей, которые это другие. Но я люблю все одинаково, серьезно. Одинаково перед Богом. Бог мой свидетель. Но это реально. Библия говорит, люби Господа Бога своего и люби ближнего своего, как самого себя. Но послушайте сюда. Люби ближнего, как самого себя. Это всего лишь первая уровня любви в этом царстве. На самом деле Бог хочет. Если вы любите ближнего, как самого себя, вы еще не как Бог. Это минимум. Потому что есть некоторые, которые себя даже не любят. Поэтому они говорят, как самого себя, я даже себя ненавижу. Я хочу покончить самоубийство. Я тоже их все ненавижу. Но Божья цель в Библии. Если вы читаете все Евангелия, вы поймете, что Божья цель – это то, чтобы мы любили других, как Он любит их. Потому что Он живет в нас. Он хочет нашим сердцем любить их, как Он чувствует к ним. Вот почему мы можем всех терпеть, всех принять и всех любить. Разве это не здорово? Разве это не класс? 23 стих, Евангелие от Иоанна, 14 глава, 23 стих. Вы скажете, но есть такие же ужасные люди, ну как можно их любить? Я знаю. Вы любите только Бога, и автоматом вы полюбите их. 23 стих, Евангелие от Иоанна, 14 глава, 23 стих. Посмотрите еще, что здесь. Как вам видеть Божьи чудеса и знамения постоянно в вашей жизни? Давайте посмотрим ключ. 23 стих. Иисус сказал ему в ответ, кто любит меня, тот соблюдет. Или как? Соблюдет, да? Соблюдет слово мое. Кто любит меня истинно, тот будет соблюдать мое слово. И Отец мой возлюбит его. Видите, да? Ключ к познанию Бога. Представляете, если Бог любит вас, то действительно, то это естественно, что вы будете его знать, потому что вы будете общаться с ним. Вы будете, кого вы любите, вы общаетесь с ними постоянно. И вы познаете друг друга. Это ключ познания Бога, любить его. Так он говорит, Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель у него сотворим. Потрясающая вещь. Что нужно, чтобы Бог пришел и сделал твой, и сотворил обитель в тебе? Чтобы Он тебя сделает центр его обитания, центром его обитания. Что нужно, чтобы Бог пришел? Это значит, что Он придет и проявит себя вам. Чтобы, как познать Бога? Если кто любит меня, соблюдет слово мое. Это через слово мы можем его любить. Познавать слово, любить слово. Он говорит, кто любит меня, того Отец мой возлюбит. И я, и Отец мой, мы придем к Нему. Явление, это откровение. Если вы любите Бога, это поначальный пункт сверхъестественному откровению о Боге.
Бог начнет открываться вам, как Павел. Бог начнет приходить к вам. Он говорит, и будем жить с ним постоянно. Вы станете ходящие чудеса и знамения. Мы проявим себя ему. На английском написано слово manifest. Это значит, мы проявим себя через него. Проявленное присутствие Бога, когда это есть, тогда чудеса происходят. Потому что Бог здесь. Ты знаешь, и Он знает. Ты ходишь с ним рука об руку. Разве это не класс? Мы придем. Это не шутка. Бог же живет во мне все равно. Он знает это. Бог во всех живет, которые христиане. Но есть особые, кому Он приходит, чтобы жить проявленным образом. У всех нас живет, но есть некоторым. Это любящие Бога, как вы, я еще какой-то любящие Бога, но я это какой-то неформальный русский способ. Люди, которые богоискатели, любимщики. Люди, которые увлеклись и влюбились полностью в Бога. Вот эти богоискатели, боголюбимцы, вот слушатель, боголюбимцы, вот они, к ним Бога приходит и проявляет себя особенно. Все христиане знают, спасибо. Но эти боголюбимцы, Бог приходит к ним и проявляет себя им. И сотворит, и делает этих людей, его обитель в них. И Иисус, и Бог Отца, и ты начинаешь быть третьим. Копия его, отражение его. Поэтому, когда Иисус и Бог Отец говорят, обсуждают что-то, все это передается тебе. Вот откуда мы знаем, что происходит здесь. Мы живем с ним, мы сидим с ним за столом в общем деле. Все, что мы сосуды у него на столе. Он поднимает нас в рот иногда на стол, иногда в руке. И когда все его общение, разговор с ангелами попадается нам на уши. Вот откуда мы знаем волю его. Станьте боголюбимцем. Станьте боголюбимцем, и Он почтит вас. Он не только полюбит вас. Вы станете колодцем Божьей откровения. Вы будете как вот это, что моя жена использует, чтобы иметь моего нового ребенка. Но они ставят воду так, все поглощается. Машал. Вы станете как губка. Машал, который все впитывает. Кто-то приближается к вам, чуть-чуть Бога проявляется. Губка для Бога. Разве это не класс? Разве это не класс? Говорит, мы придем. Не только Отец мой возлюбит его, но я и Отец мой придем. Мы придем, будем делать наши обители в нем. Это в одном человеке. Невероятно. Да. Станьте на колени и скажите, Бог, я хочу стать твоим любимцем. Я прошу тебя, Отец, жаждите Бога. Жаждите Бога, друзья, жаждите Бога, братья и сестры. Возжаждите Его, мой брат. Возжаждите Его, моя сестра. Возжаждите Бога. Близко. Я хочу познать Тебя. Близко. Откройся мне. Я нуждаюсь в Тебе. Я жаждаю по Тебе. Боже, я хочу любить Тебя больше всего на свете. Больше жены, больше мужа, больше детей. Больше всего я хочу влюбиться в Тебя. Помните, как вы любили вашу супругу? Любите Бога еще больше. Представьте, что Он перед вами, а Он перед вами сейчас. Сосредоточьте перед Ним.
Откройте ваши внутренние глаза, духовные глаза. И представьте Иисуса перед собой. Он сейчас пойдет и начнет открываться вам. Вы не увидите его лицо, но вы почувствуете дух его рядом с вами. Вы у его ног. Вы у его ног. Он ближе, чем соседа. Не просто молись, увидь его духовными глазами. Представь себе Бога сейчас и полюби его. Обними его. Цени его сегодня. Он говорит, я не покину тебя. Он всегда был рядом. Я не оставлю тебя. Он есть рядом. Вот сейчас. Точно таким же образом, как ты представляешь, что кто-то сидит рядом с тобой, таким же образом представь, что он перед тобой. Пообщайся с ним. Ты у его ног. Он говорит, я держу тебя за правую руку. Ощути его присутствие, благодари его за это. Полюби его заново. Скажи ему, верни мне первую любовь. Я хочу любить тебя больше, чем когда-то, больше, чем вчера, больше, чем когда-нибудь. Oh, yes, worship you, Lord Jesus. You're so wonderful. Oh, yes, you're so excellent. Oh, yes. Oh, yes, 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 yes. Ощущайте его присутствие, примите это присутствие его, дотронутесь до него по вере. Духом вашим ощущайте его, прикоснитесь к ним. Он рядом, да, вот там, с тобой, один на один. И люби его так, навсегда. Люби его так, навсегда. Навсегда. Он обещал, тот, кто возлюбит меня, того возлюбит Отец мой. Тот будет соблюдать мои заповеди. Тот будет искать мое слово, мои заповеди. Чтобы углубиться во мне, чтобы научиться моим путям, чтобы ходить моими путями, чтобы подражать меня и отражать меня. Скажи Богу, я хочу отражать тебя, быть твоим отражением сегодняшнего дня. Я не хочу иметь свою волю, свои чувства, свои мнения. Ты отражайся через меня, живи через меня. Только ты, чтобы уже не я жил, а чтобы ты жил через меня. Живи через меня, Господь. И через слово это происходит, перерождение. Это происходит воплощение. Слово становится плод через слово. О, почему всякий любящий его соблюдает его слово. О, почему каждый любящий его, он приходит к нему и делает его обитель в нем. Аминь. Присядьте, пожалуйста. Слава Богу. Я открою 2 места Писания, мы закончим. Откройте, пожалуйста, за мной прославление. Начните петь эту песню потихонечку. Из Исаия 66 глава, 1 и 2 стихи. Исаия 66, 1 и 2 стихи. Послушайте, что здесь написано. Так говорит Господь, небо престол мой, а земля подножие ног моих. Где же постройте вы дом для меня? И где место покоя моего? Вы не слушайте, церковь, слушайте сюда. Он говорит, я живу на небе. Я прочту еще раз. 66 глава Исаия, 1 и 2 стихи. И так говорит Господь. Небо престол мой, а земля подножие ног моих. Где же построите вы дом для меня? И где место покоя моего? Где место покоя Бога? Ибо все это соделала рука моя. И все это было, говорит Господь. А вот, на кого я презру? На смиренного и сокрушенного духом, и на трепещущего перед словом моим. Алло, начните трепетать перед словом его.
Пускай Его Слово станет все для вас. Глотайте Слово. Глотайте, кушайте, внедряйте Слово. Рассосайте Слово в себе. Просто я не знаю, какие слова использовать. Но слушайте, станьте трепещущим перед Словом Его. Он говорит на смиренного, на трепещущего перед Словом Моим. Тем я приду. На того я призу. На сокрушенного духа. И буду жить с ним. Тоже, чтобы Бог жил в нем. Влюбите в Слово. Влюбите в Слово. Пускай Слово станет медом для вас. И Давид говорит в Псалом 118. Он говорит, Слово Твое я вкусил. И оно стало медом. Для меня, для души моей. Моя молитва. Чтобы Он стал вашей любви. Он так близок к вам. Закройте глаза потихонечку, общайтесь с Ним, поговорите с Ним. Потихонечку. Он так близок сейчас. Представь, что Он держит тебя. Будешь ты со мной всегда. Исайя, 48 глава, 18 и 19 стихи. 18 и 19 стихи. О, если бы ты внимал заповедям моим, если бы ты внимал словом моим, посмотрите, что слово говорит, тогда мир твой был бы как река, и правда твоя, как волны морские. Если бы внимал заповедь, если бы ты влюбился в Слово, если бы ты влюбился в Него, мир твой был бы как река, и покой твой, и правда твоя, как водные потоки, и семя твое было бы как песок, и происходящее из шерсти твоих, как песчинки, не изгладилось бы, не истребилось бы имя Его перед тобой. О, если бы ты внимал заповедям моим, тогда мир твой был бы как река, и правда твоя, как волны морские. Скажи Ему, Боже, я хочу внимать. Я хочу внимать заповедям Своим. Я хочу внимать заповедям Своим. Я хочу влюбиться в Слово по-другому. По-новому хочу влюбиться в Слово. Посвятите свое сердце Богу сейчас. По-новому хочу влюбиться в Тебя. Посвятите свою душу, свои эмоции, свой дух, свое чувство Иисусу. Пускай Он владеет тобой полностью. Пускай Он одержит тобой сам тебе. Стань Богом одержимым. Богом одержимым сейчас. Богом одержимым. О, так близок. Ты держишь меня, мой Господь, верю я. Будешь ты со мной всегда, так близко сейчас. Ты держишь меня, мой Господь, верю я. Будешь ты со мной пообщайтесь с Ним еще раз. Представьте Его перед собой и влюбитесь в Него еще раз. О, поклонитесь Ему. Ощущайте Его близость. Ощущайте Его близость. Он так реален в этом зале сейчас. Дух Божий, я благодарю Тебя, что Ты открываешься каждому сейчас. Открой наши духовные глаза. Дай нам увидеть Тебя.
Дай нам ощутить Твое присутствие. О, Иисус, Он так близок. Я обращаюсь к вам в зале. Если вы еще не знаете Его лично, если вы еще не покаялись перед Ним, если вы еще не просили у Него прощения за свои грехи, если вы еще не приняли Его своим Господом и Спасителем, может быть, вы первый раз в этой церкви, поднимите вашу руку, встаньте, пожалуйста, и приходите быстренько сюда, пожалуйста. Останьтесь, сидите на месте. Да, кто первый раз, пожалуйста, мы ждем вас, проходите. Не надо хлопать, не нарушайте Божье присутствие. Все, кто первый раз, встаньте потихонечку, да, встаньте, приходите. Мы ждем вас, бегом. Как близко теперь. Все, кто первый раз, приходите сюда. Может быть, вы не первый раз, но вы еще не знаете Его. Вы еще не знаете Его. Помогите им выйти. Женщина, выйдите отсюда. Помогите им пройти сюда. Кто еще первый раз, помогите вашей рукой мне в зале. В зале помогите рукой, кто еще первый раз. Помогите рукой. Встаньте и приходите сюда. Побыстрее. Останьтесь в зале, общайтесь с Иисусом. Общайтесь с Иисусом. Любите Иисуса, влюбляйтесь в Иисуса. Влюбляйтесь в Иисуса еще раз. Группа порядка, наставники. Потихонечку проходите. Будешь ты со мной всегда, как близко сейчас. Ты держишь меня, мой Господь, верю я. Останьтесь, сидите спокойно в зале. Не спешите, не суетитесь. Дух Святой работает в зале сейчас. Дух Святой работает в зале. Почтите Его. Почтите Бога в этом зале. Не смотрите направо, налево. Смотрите на Иисуса, друзья. Смотрите на Иисуса. Наставники, потихонечку подойдите сзади. Смотрите на Иисуса. В зале сосредоточьте внимание на Господа, пожалуйста. Сидите потихонечку. И вы играете потихонечку только. Вы, которые первый раз сегодня, Бог так вас любит. У кого-то проблемы в зубах, в ушке у вас. Господь знает. Он все знает. И Он прикоснется и поможет вам. Давайте закроем наши глаза. Преклоните вашу голову перед Богом. Я хочу, чтобы вы покаялись перед Богом своими словами. Во всех своих грехах покайтесь. Закройте глаза, пожалуйста. Начните исповедовать свои грехи перед Богом. Исповедуйте. Церковь, молитесь, пообщайтесь с Богом, чтобы Он прикоснулся к людям. Поговорите с Ним. Наставники Божьи, подойдите. Молитесь Богу, умоляйте Ему, чтобы Он простил вам. Исповедуйте каждый грех, который вы помните. Все, что вы помните в жизни, просите у Него прощения. Господи, прости меня. Господи, помилуй меня, грешника. Прости. Исповедуйте эти грехи Богу. Вспомните, что вы делали неправильно против Бога. Может быть, вы грешили, может быть, вы курили, может быть, вы пили, может быть, вы кололись, может быть, вы блудили. Что вы делали неправильно, покайтесь перед Богом. Может быть, вы злословили. Начните просить у Бога прощения от всего сердца, от всей души. Умоляйте Бога, чтобы Он простил вас. Просите у Бога прощения. О, да, Иисус, Он слышит вас. Будьте серьезными с Ним.
Будьте серьезными с ним. Искренне молитесь Богу. Искренне просите у Него прощения. И попросите, чтобы Иисус вошел в ваше сердце. Попросите, чтобы Он омыл вас своей кровью. Потому что Он пролил свою кровь за вас. Он умер за вас. Он отдал жизнь за тебя. Чтобы вы не погибли. Чтобы вы не попали в ад. Попросите у Бога прощения. Попросите, чтобы Он вошел в ваше сердце. Попросите, чтобы Он открылся вам. И дайте Богу слово, что Господи, я не отойду больше от Тебя. Я не покину Тебя. Я не оставлю Тебя, Господи. Молитесь Богу от души. Он рядом с вами, и Он слышит вас. Наставники, подойдите поближе. Повторите, закройте глаза и повторите за мной молитву, пожалуйста. Закрытыми глазами повторите за мной молитву. Повторите вслух молитву за мной. Господь, вслух повторите молитву. Господь, я знаю, что я грешник. Я прошу Тебя. Прости меня. Все мои грехи. Омой меня своей кровью. Я прошу Тебя, Господь. Прости меня. Очисти меня. Иисус, войди в мое сердце. Войди в мою душу. Спаси мою грешную душу. Омой меня своей кровью. Иисус, прими меня в свой дом. Прими меня в свой дом. И я хочу служить Тебе добросовестно сегодняшнего дня. Помилуй меня грешника, Господь. Спаси мою душу, Господи. Я хочу следовать за Тобой. Помоги мне. Во имя Иисуса Христа. Господь, я прошу Тебя, прикоснись к этим людям. Прими их, мой Бог. Прими их, Отец. Прими их. Господь, яви себя им. И чтобы никто из этих не попал в ад. Именем Иисуса, положи Твою руку на них. Реши все их вопросы и проблемы. И чтобы они познали Тебя близко. Мой Бог, я прошу Тебя об этом. Я запрещаю всякие проблемы в их жизни. Я постановляю прорыв, свободу, исцеление, освобождение каждого. Спасибо, мой Бог, что Ты прикасаешься к мне. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: встаньте, пожалуйста, церковь. Давайте встанем, поприветствуем их. Брат, в следующий раз, когда вы проходите, не мешайте другим людям вот таким образом. Это как раз не любовь. Она была оттуда пройти. Подождите, наставники, подождите. Посмотрите все на меня, кто первый раз. Церковь, не уходите еще. Я еще помолиться, чтобы Бог открыл ваши духовные глаза, чтобы вы начали видеть Его. Послушайте все. Не уходите еще. Понедельник у нас будет пасторский семинар. Понедельник, вторник и среда. Если вы желаете познать больше о Боге, понедельник 10 утра 2 часа дня и 18:30. Не, понедельник 18:30 не надо вам приходить. Это члены других церкви Киева будут здесь. Но вторник можно приходить понедельник, понедельник можно приходить утром и днем. И вторник можно приходить 10, 2 и 18:30. А также среду 10, 2 и 18:30. А понедельник только 10 и 2. А потому что вечером здесь будет собрание для членов других церквей. Оставайтесь, я хочу помолиться за вас все, чтобы Бог явился вам особенным образом. Вы, которые первый раз здесь, послушайте, вам так повезло. Мы любим вас. Мы рады за вас.
Мы поздравляем вас. Мы принимаем вас в Божий дом. Послушайте сюда внимательно. Вы так уже поздно пришли, если честно. Видите, сколько счастливых людей. В Киеве же. И вы тут живете. Как вы могли так запоздать-то? Но ничего, лучше поздно, чем никогда. Не уходите в зале, я буду молиться за вас еще. Поэтому я прошу вас, бегите за Богом. Держите его руками, ногами, чем угодно. Станьте серьезными. Станьте богоискателями. И он поднимет вас и прославит вас. По вторникам особенно. Я собираюсь с вами здесь. Но в эти дни не будет. Вторник будет в этот день. Но с Т.Л. Осборном будет. Но с нами, с пасторами. Можно прийти в этот вторник. А так у нас 7 уроков АБЦ. Вам потом расскажу. Но пока приходите в церковь. В воскресенье 10 часов. На 2 собрания будет такое. А потом 2 часа будет служение. Хорошо? Мы любим вас. Вы познакомитесь попозже сейчас с наставниками. Они вам помогут, расскажут вам. Мы будем молиться за вас. А церковь, давайте возьмемся за руки, мы будем молиться. Без разговоров. Без разговоров. Алло, парень, вы первый раз? Да. Пускай подождет. Не расходитесь пока. Алло, не расходитесь, Наставники, что вы делаете, да? Возьмите за свой человека за руки и все. Мы будем молиться сейчас. Я не говорю, разговаривайте. Я говорю, возьмите за руки. Как ее зовут? Скажите ей что-то, чтобы слышала. Вы поняли сегодняшнюю проповедь или нет? Возможно ходить с Богом реально, как того, кого вы держите за руку, на самом деле. Возможно. Я так мечтал об этом много лет. Я 15 лет верующий. И я думал, неужели я только буду знать Бога облачно всю жизнь? Но однажды Он явился мне. Его воля, чтобы мы стали, 1 Иоанна 4:17, чтобы каков Он был здесь на земле, чтобы мы стали такие же, как Он на земле. Мы будем как похожи, не только похожи, мы будем отражать Его. Он будет выходить из нас. Он будет выходить через наши поступки. Мы будем не только ходить с Ним, но жить с Ним в объятии. Это реально. Давайте закроем наши глаза. Я хочу помолиться, чтобы Он помог вам видеть Его. Когда я говорю видеть, я не имею в виду физическими глазами. Я Бога никогда не видел, Иисуса никогда не видел, ни в видении, ни в сон. Но я имею в виду духовными глазами. Когда вы в духе представляете Его, и вы видите, что кто-то рядом. И вы любите этого человека. Ужасно. И вы чувствуете, как проходит через ваше тело Его присутствие. И Его огонь любви. И это должно стать нормой для вас. Каждый день утром в транспорте, на работе, можно отдохнуть, расслабиться и положить руку Ему на грудь и пообщаться с любящим Иисусом. Он обещал, что Он придет и будет делать обитель Его и Отца, те, которые любят Его. Закройте глаза. Он здесь. Да. Абсолютно. Я так благодарен Тебе. Я прошу, мой Бог, Ты это чудо сделал для меня. Я прошу, чтобы это стало реальностью для всех этих. Чтобы они могли держать Тебя за руку и ходить с Тобою, отдохнуть с Тобою, общаться и разговаривать с Тобою. Чувствовать прилив Твоего присутствия, когда Ты приближаешься. Чтобы их духовные глаза открылись. Чтобы они влюбились. Не в этот мир, не в вещах, но в Тебе. Мой Бог, помоги нам, помоги им. Сделай Твоя обитель в них реальным образом через нашу любовь к Тебе. Дай нам общаться с Тобою и познавать Тебе, и уразуметь
Тебе во всех планах. Через Твое Слово открывайся нам, чтобы мы могли подражать и уподобиться Тебе. Чтобы это Слово стало плотью нашей. Чтобы мы больше не сражались жить правильно, но чтобы мы автоматически жили правильно. С сегодняшнего дня Дух Божий накрой этот зал, накрой Твоего народа явлением Иисуса. Помоги нам, чтобы всякое место мы видели Тебя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Вы можете познакомиться с вашими... И пройдите за сцену, и, пожалуйста, наставники, сопроводите их на сцену. Будьте благословенны. Сегодня собрание закончилось. Дай на месте, где царит покой. Ты там в тишине. Дай на месте, и в молитве я буду звать только Тебя. Я хочу познать Тебя больше. Хочу познать Тебя, услышать голос Твой. Хочу познать Тебя больше. Тебя коснуться, узреть Твое лицо. Хочу познать Тебя больше. Хочу познать Тебя, услышать голос Твой. Хочу познать Тебя больше. Тебя коснуться, узреть Твое лицо. Хочу познать Тебя больше. Дай нам месте, где царит покой, где царит покой. Ты там в тишине. Дай нам месте, и в молитве я буду ждать только Тебя. Я хочу познать Тебя больше. Хочу познать Тебя, услышать голос Твой. Хочу познать Тебя больше. Тебя коснуться, узреть Твое лицо. Хочу познать Тебя больше. Хочу познать Тебя. Хочу познать Тебя, услышать голос Твой. Хочу познать Тебя больше. Тебя коснуться, узреть Твое лицо. Хочу познать Тебя больше. Познать Тебя. Хочу познать Тебя, услышать голос Твой. Хочу познать Тебя больше. О, Иисус, Тебя коснуться, узреть Твое лицо. Хочу познать Тебя больше. Дай нам месте, где царит покой. Ты там в тишине. Дай нам месте, и в молитве я буду ждать только Тебя. Я хочу познать Тебя больше. Хочу познать Тебя, услышать голос Твой. Хочу познать Тебя больше. О, Иисус, Тебя коснуться, узреть Твое лицо. Хочу познать Тебя больше. Хочу познать Тебя,
рассказать о том, как спас меня ты. Я громко закричу, и знаю я теперь, что любит Бог меня, и Он со мною рядом. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Радостно танцуйте все, веселье счастье. Громко восклицайте все, веселье счастье. Сколько радости вокруг, сколько славы Божьей тут. Вижу ангелы поют, хвалу дарю. Без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Мой Бог, не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь и буду хвалить тебя, буду славить тебя. Ты достойный суд. Аллилуйя. Я хвала тебе, я слава тебе. Боже, мы любим тебя, мы ставим тебя на славу. Прими эту хвалу. Спасибо тебе за радость, которую ты даешь нам. Слава и хвала тебе на Аллилуйя. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня, Иисус. Не устану танцевать, Бога прославлять. Господь, внутри меня пылает твой огонь. Хочу всем рассказать о том, как спас меня ты. Я громко закричу, ведь знаю я теперь, что любит Бог меня, и Он со мною рядом. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня. Мой Бог, не устану танцевать, Бога прославлять. Радостно танцуйте все, веселье счастье. Громко восклицайте все, веселье счастье. Сколько радости вокруг, сколько славы Божьей тут. Вижу ангелы поют, хвалу дарю. Без конца, как ты спас меня, Иисус. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь я без конца, как ты спас меня, мой Бог. Не устану танцевать, Бога прославлять. Я буду петь тебе, Иисус. Я буду танцевать перед тобой, потому что ты мой Бог, потому что ты возлюбил меня, потому что ты отдал свою жизнь за меня, и ты достоин всей хвалы. Ты возлюбил меня. Вся слава тебе, мой Бог. Вся слава тебе, мой Царь. Я буду хвалить тебя, Бог. Я буду славить тебя от всей души, Царь мой. Ты достоин. Ты достоин. Ты один такой. Хвала тебе. Аллилуйя. Воздайте славу Богу. Аллилуйя. Слава тебе, Иисус. Слава тебе,
сердца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Буду петь без конца, как ты спас меня. Не устану танцевать, Бога прославлять. Радостно танцуйте все. Иисус, счастье! Громко восклицайте все. Иисус, счастье! Сколько радости вокруг, сколько славы Божьей тут, вижу, ангелы поют.